скрип с правой стороны. Обратим внимание, ребят, сюда, смотрите. Мы видим, хоть и не идеальный саленблок, да? Мы видим вот здесь зазорчик, вот он зазорчик, видишь, да? Отлично видно. А теперь еще смотрим зазор между подрамником и рычагом. Мы видим расстояние примерно, сколько там, ну, может быть, наверное, миллиметр 2-2,5. Мы видим, что у нас вот здесь расстояние, и это правильно. Теперь возвращаемся назад, на правую сторону, там, где скрипит. И обратим внимание, что у нас саленблок упирается в подрамник. Вот он, прям прижимается. Вот, а если посмотреть на верхнюю часть, он даже прям прижат к подрамнику. Вот он и скрип. А причина уже почему? Мы будем смотреть. Мы сейчас снимем рычаг правый. Посмотрим, просто вкинем. Мы не будем два рычага сравнивать и вымерять его сантиметрами. Мы просто другой новый рычаг воткнем и посмотрим, как он встает на место. То есть это либо рычаг, либо подрамник. Как-то так.